Аки! Срочно вниз! Бегом! К дверям прибежал, орал, что из спецотдела. Это вот такие у тебя там коллеги? Да. Что с Дензи? Это его демон так? Бомба идет. Бомба. Напарница огнестрела! Уже рядом! А ты откуда об этом знаешь? Отвечай. А то ведь я тебя и убить могу. Если я отвечу, убьют. Я Макими обещал. Макими? Вот она! Явилась! Бомба пришла! Эй, красотка! Будь добра, не подходи ближе! Тут тренировочная площадка второго отдела. Гражданским сюда вход запрещен! Простите! Кто-кто? Спасите, помогите! На меня злой демон напал! Ага. А счастье-то у нее, бедолажки, полные штаны. Номо? Чего? Забирай своих друзьяшек и спрячьтесь. Есть. Звони в штаб, нам нужен замком. И всех наших поднимай, живо! Есть! Между тем... Уж больно у нее знакомая мордашка. Другого времени не нашли, чтобы о мордашках думать. Ладно тебе, я ж серьезно. Не, фигня. Быть этого не может. Спасибо. И удачи вам тут. За тобой должок. Като! Танабе! Размажете ее, проставляюсь. Перед вами стоит демон, любезничать с ней не нужно. Кажется, не убедила. Ну да, ожидаемо. Делать нечего. Придется их всех убить. Кровь? Мы засунули ей в сердце и кишки плесень. Вроде пробрала ее, вон кровью кашляет. Даже если подлечится, плесень уже никак не выведет. Теперь главное продержаться. Сама себя? А мозг можете поразить? Это работает только на живых. Бум. Демон! Тут демон! Направо пошла! Не подпускайте ее к Аке! Гума, сзади! Кон! Вот она! Демонюга! Масаки Анда запрашивает! Разрешите открыть огонь! Разрешаю! В Японии на стрельбу разрешение спрашивают. Кон! Какой живучий дядя. А ты, девчушка, прямо сладкая глаз. Кон. Простите, пропустите, извините. С замком как вы? На то я и замком. Как видишь, все же успел. Ну и гадкий же вкус. Чего? Мне невкусно и противно. Я ухожу. Вот же плакала моя групповая свиданка. Замком, в следующий раз меня тоже зовите.